В Приднестровье не такие зимы, как в России, но все же есть резкие перепады температуры, которые заставляют автовладельцев понервничать. И это касается не только шин. В нашей республике наблюдается тенденция по увеличению количества бензиновых автомобилей, на которые устанавливается газобаллонное оборудование. Логика понятна. В наше время машина на газу – хороший способ сэкономить на топливе. Однако зимой при запуске двигателя таких машин автовладельцы сталкиваются с некоторыми проблемами. При резком перепаде обратить внимание на уровень тосола для начала. Перед запуском автомобиля открыть капот и обратить внимание на редуктор высокого давления. В случае, если редуктор обмерзший в инее, перекрыть баллоны и прибегнуть сразу приехать в специализированный сервис для устранения утечки. Утечка происходит из-за перепадов температуры. Опять же, почему? Потому что там резиновые мембраны, и они сужаются. Из-за этого происходит утечка газа. Если вы решили установить газобаллонное оборудование на ваш автомобиль и опыта в эксплуатации ГБО как такового нет, следует запомнить несколько простых правил. Запуск должен производиться всегда на бензине. Даже при температуре минус 2 запуск должен производиться на бензине, автомобиль должен прогреться до 40 градусов как минимум, после этого переключаться на газ. Специалисты советуют внимательнее следить за процессом заправки автомобиля, чтобы не упустить из виду появившийся свист или утечку газа. Также необходимо обратить внимание на расход. Если он увеличился, лучше обратиться к специалистам. Следить всегда за уровнем тосола. Уровень тосола должен быть залит всегда по максимуму. Но опять же, перед запуском автомобиля, повторюсь, открыть капот и убедиться, что у вас все нормально, нету ничего обледеневшего, что связано с газом. Не допускать обледнения форсунок и обледнения редуктора. Это были основные рекомендации специалистов при эксплуатации системы ГБО. Ну а чтобы не было и вовсе проблем, не забывайте вовремя проводить диагностику, особенно перед наступлением зимы. Будьте внимательнее на дорогах, и ни гвоздя вам, ни жезла.